Сейчас вот вы смотрите на ветропарк смонтированный, да, но он стоит такой, как мертвый, да. Вот все стоит, ничего не шевелится. А вот когда он начинает закручиваться, вот происходит такой процесс оживления. И когда он выходит уже, весь ветропарк выходит на полную мощность, и они все выстраиваются в один ряд, выстраиваются под ветер и начинают вращаться, конечно, все это вот сразу чувствуется, ветропарк ожил. Все, вот его теперь никто не остановит.